ухищренным путем всевозможными попытки происходят доставки в охраняемые зоны запрещенных предметов, такие как деньги, спиртные напитки, а также наркотики. В основном это перебросы в охраняемые зоны с путем переброса через периметр объекта. Практически каждый день в колониях области изымается что-либо из запрещенного при попытке передач. Вот. На этой неделе самое большое изъятие произошло в Днепропетровском СИЗО, когда было изъято 17 литров алкоголя. Самогонных аппаратов мало, в основном идет брага, то есть путем закладки, скажем так, воды, дрожжей и других компонентов в полиэтиленовых пакетах, там в среднем там, 10, может быть, 5 литров, и оно бродит. Конечно, изымаются самогонные аппараты, варят, ставят браву, варят, да. Варят, ну, ну это жизнь, варили, варят.